Всем привет, с вами я, Мультикор, и сегодня я научу вас делать автоматический камин из разборок моего механического дома. Итак, чтобы делать механический камин, мы делаем небольшую лунку, далее копаем вот так вот, но это не обязательно, делаем так, ломаем здесь, так, нужно повыше еще. Так. Во. Так. Ставим теперь немножко высоко. Так. И так рядом. Даже еще выше. Так, вот нормально. Ставим вот так вот раздатчики. Тут мы можем сделать. Дальше ставим вот так вот поршни. Здесь вот. На них кирпичи. Ставим на раздатчики. Ой, на поршни факела. Или не врубаюсь что-то. Ставим на раздатчики факела. На них редстоун. И ставим ставим факел. В них мы ложим огниво. Нажимаем. Вот. Механизм отлично работает. По нажатию кнопки, у нас сдвигаются поршни, выдвигается огонь. Нажатие еще раз, у нас поршни выдвигаются и камин убирается. Ну, там, знаете, можно так вот закрыть там как-нибудь. Вот так вот. Вот так вот, как-нибудь там, не знаю. Как-то там вот так вот. Также тут можно продвинуть редстоун, не знаю, как-то вот так вот поставить, чтобы там норма была уже. Вот так как-нибудь сделать. Как-то, короче, вот так вот надо сделать. Вот. И тут мы ставим уже рычаг, и у нас все нормальный камин. Всем спасибо за просмотр, с вами был я, мистер Мультикор. Вот такой вот маленький механизм. Не забудьте ставить лайки, а также подписываться на канал. Всем удачи и всем пока.